Всем привет! Мы сегодня будем делать декоративный камин. Ну, мы начинаем. Для этого вам понадобятся вот такие детальки. Возьмите детальку 2 на 6 и детальку 1 на 6. Это будет основа. Теперь возьмите вот такую измеренную детальку 2 на 4. И вот такие, и детальку 1 на 2, вот такого же типа, и еще вот такую. Поставьте их вот так вот. Теперь возьмите 4 вот таких длинных деталек на единичку. Поставьте их. Вот так. Теперь возьмите вот такие детальки 2 на 3. Поставьте их вот сюда. Основа готова. Теперь возьмите такую длинную детальку 1 на 6. Поставьте ее вот так. Теперь возьмите длинную детальку 1 на 4 и 2 белых длинных деталек на единичку. Поставьте их вот так. Теперь возьмите вот такую детальку, такую длинную детальку 1 на 4 и 2 вот таких круглых деталек длинных на единичку, вот такого цвета, любого цвета. Ставьте их вот так вот. Теперь возьмите вот такую вот детальку 2 на 6. Поставьте ее вот так. Теперь возьмите вот такую вот детальку любого цвета 1 на 2. Поставьте ее вот сюда. Теперь возьмите вот такие вот детальки. Поставьте на 2 штуки такие. Поставьте их вот так вот. Возьмите вот такую вот деталечку 2 на 2. Поставьте ее вот сюда. Теперь возьмите 2 детальки 1 на 2 любого цвета только. И поставьте ее вот сюда. Уже вот сюда. Вот. Теперь возьмите вот такие вот детальки. Можно с такими просветами, можно и без. Любого цвета. Поставьте их вот так. Теперь возьмите вот такую вот детальку 1 на 2. Тоже любого цвета. Поставьте ее вот так вот.
Теперь возьмите вот такие вот детальки, на единичку, причем кругленькие. Поставьте их вот так вот. И возьмите плоскую детальку 1×4 и поставьте ее внутрь печки, то есть камина. Вот как оно должно у вас получиться. И теперь вы ему можете применить для своего дома из лего. Вот наши камины. Напишите в комментах, какой камин вам больше понравился. Ссылку на первую часть я оставлю в описании под видео.